Всем привет! Мы рады приветствовать вас на канале Мечта Удачи. Мы наконец-то приехали уже без снега. Снег уже растаял. Да, уже можно проезжать на машине спокойно. Да. Вот сегодня начинаем мы обход. Осматриваем, что надо сделать. Да, посмотрим, сколько воды в бочках. Да, частично мы немножечко уберемся, сколько насколько успеем. прижились у нас растения, посмотрим. Посаженные по осени. Зайдем в домик, узнаем, что в домике я зимой же так в него не смог попасть. Да. Так что смотрите далее. В предыдущий раз я набирал бочки снегом, и вот сколько всего воды. Совсем чуть-чуть. Ну, полбочки есть, ну, чуть поменьше. Хотя нет, наверное, в аккурат. И здесь также, в этой бочке, полбочки. Ну, мы сейчас будем воду всю переливать, которая у нас в бутылях осталась. Мы ее нальем прямо в бочке. Так, бочки надо закрывать, потому что вода есть. Сейчас птички начнут все туда подряд кидать, старый сухой хлеб, сами пить, всю грязь сюда нести. Поэтому... Ну уж не переживай, всю бочку птички у тебя не выпьют. Они бочку не выпьют, но когда они туда кидают хлеб, это или прочие другие вещи, это потом не очень приятно этим поливать. Ну что, нужно исправить недоделки прошлого года, поэтому этим сейчас я и займусь. Надо закрыть землей нашу компостную кучу. Ну, в принципе, вот все и сделано. То, что мы не успели в том году. Конечно, лучше, чтобы эта вся земля за зиму со снегом осела. И лучше бы, наверное, все перепрело. Ну ладно, компоста у нас пока еще не так много. В том году у нас посадок почти не было. Поэтому пока так. Ну вот мы наконец-то в доме. Все у нас тут хорошо. Замок открылся, мы думали, что он сломался, он, оказывается, замерз. Да, я покажу. Да. Смотрите. Все хорошо. Стены у нас не почернели, хотя мы думали, что они почернеют. Да, тут было все в плесени. Бедный купорос в том году, плитка значит, тоже сухая. свою работу сделал. Вот. Ни паучков, ни ручков. Ну, паучки есть, потому что видны следы паутинки. Это тенек. Это нормально. Все хорошо, ничего не отвалилось. Вот. Никому не пришлось лезть в это прекрасное окно. Да, фанеры нигде нет. Перед тем, как все скопать, нам надо все прочесать. От палок и камней. Ну что, вот мы и открываем сезон с первым субботником и с первым костром в этом году.
Да, первый мусор. Так, что у нас новое появилось? Нам подключили в этом году свет. Но поскольку его подключали зимой, мы его там пробовали один разок. И вот сегодня мы будем делать первое включение. Сначала нам надо сейчас на столбе включить автомат, а потом их дома проверить. Итак, сначала нам надо здесь включить этот автомат. Надо выкрутить вот этот вот болтик и сделать их наверх. Но сегодня мы его не оставим. Мы болтик выкрутим, попробуем. Электричество проверим. Потом опять закрутим, потому что пока еще не сезон. Уже когда будем ездить сюда каждый день, да, уже оставим на постоянку открытую. И теперь проверим здесь. Здесь у нас 4 автомата. Вот, 2 основных. А первый это вот это у нас. Это как первый у нас, потому что еще ничего нет. Да, вот дальше остальные автоматы. Это пойдет уже разверка по всему домику. Вот, пробуем первые 2. Так, если не взорвалось, значит все нормально. И вот это тот крайний. Вот, поскольку из проверки у меня только вот этот вот самодельный приемник, из электрического больше ничего нет. Проверим им. Вот у меня розетки специальные, чтобы не отсырели. Вот сейчас мы их туда ставим и смотрим. Все работает. Все включается вроде бы. Да. Электричество есть. Это радует. Все работает. Ну-ка. Вот. Все. Все, теперь мы с электричеством. Теперь уже можно генератор не возить. Сожгли еще одну кучу. Юля сейчас он еще убирает. Может, еще одну сожгем? Еще 3-ю. Как вы заметили, мы уже стали копать. Земля хорошая, сырая, но к лопате не пристает. Но единственное пока разочарование, что в этом месте у нас был, если вы помните, с предыдущих видео очень много деревьев и кустов и прочей поросли. Вот на что можно наткнуться, пока копаешь. Вот такие вот варианты. Вот они все. Есть, которые хорошо выдергиваются. В том году просто не показывали копание. Вот. Есть, которые надо стараться выковырить. Вот такие вот. Вроде кустик-то вот малюсенький. А корень вон какой огромный. Если не выдергивается, приходится топором. Есть вот такой вот у нас лайфхак.
чтобы в раскорячку не стараться. Просто труба, а на ней просто наварен топор. Сейчас тут на нем налипло. Вот. Простое приспособление. Зато корни выворачивает на ура. Вот, в принципе, вот так вот здесь все было копано таким же макаром. Корней очень много. Ну вот, и выходные подошли к концу. Что мы сегодня сделали? Разрыхлили Викторию. Чуть-чуть скопали. Земля не сырая. Хотя сегодня только 2 апреля. Вот, хотя говорили, что сырая. Дальше разметили мы под машину все. Будущую нашу стоянку, парковку. Как все будет с опалубкой. Ну и все, в принципе. Выходные наши закончились. Всем пока.